Куда нахуй поехал, педрила, блядь, ёбаная. Пидорас, блядь! Похоронные цветы, где Немцова убили. Потом уже, наконец, мы переехали на противоположную сторону. Там долго какими-то переулками ехали и выехали, в конце концов. Ай. Батюшки Прикольно. светы. Вот, догнался придурок. До старости несет после цветной тряпицы. Женя спасает брак заметки. Вот еще одна. Относи у всех его только ебать вперед. В это время тебе перед ящиком не до сна. Окунаешь голову, полная корыта говна. Чавкаешь так стадо, пускаешь пузыри. Смачная сука, давай, что верещи, умри. Синее тело супруги неделю как остыло, так и не услышал ее. Ко мне по самый затылок, хватит с тебя этого бреда. Куда лезешь-то, подрезаешь? Устраивай. Да. Вот. Вы обязаны ему уступить, понимаете? Нормально, да, у меня другое с ним личное, видимо. Какое личное? Вы потом лично, а у вас ДТП-шка когда нет? Спите тогда, сейчас приедут оформят. Благоспен. Ай, дядька. Ну-ка. Ты че пизденыш, блядь, да ты? Два мудака, блядь.报警，拍照。